Доброго времени суток, дорогие зрители! Сегодня мы посмотрим, что вашему герою стучит, гремит, дверь открывает, на порог вступает. Для того, чтобы вы определили, подходит ли вам этот расклад, внимательно послушайте вашу сигнификацию, то есть как вас видят карты Таро. Вы человек очень мудрый и очень решительный. Вы приняли жизненно важное решение и убрали что-то из своей жизни, отсекли. Ну, возможно, отсекли общение с каким-то человеком, прекратили. И занялись своей семьей, занялись зарабатыванием денег и прославлением своего рода. У вас очень гармоничная семья, благополучная. Вы привыкли помогать друг другу. Вы стоите на своем, вы никого не пускаете на свою территорию. Не разрешаете сплетничать о себе, но не ведете ненужных разговоров. Вы всегда побеждаете в конкурентной борьбе. И сейчас у вас начался новый день, новая жизнь. Возможно, вы поменяли работу, возможно, опустились в какое-то путешествие. Вы захотели жить легко, освободились от всяких обязательств. Рядом с вами может находиться верный друг. Вы находитесь в состоянии выбора и планирования, то есть вы планируете свои действия по завоеванию мира, по восстановлению здоровья, по восстановлению контактов с людьми. В личной сфере пока что у вас кризис, но вы умеете радоваться даже в одиночестве. То есть, несмотря ни на что, вы человек, наполненный положительными эмоциями. То есть отрицательные эмоции вы убираете из своей жизни, а наполняетесь положительными эмоциями, что помогает вам с оптимизмом смотреть на сегодняшний день. Возможно, вы были замужем, у вас должна быть собственность или участок земли. Вы очень заботливая мама, если вы мама. А если вы мужчина смотрите, то вы очень хозяйственный человек, заботливый. У вас изобилие присутствует, вы очень много работаете. Вы привыкли взваливать на себя ответственность за всех, что уже чересчур. То есть вам можно и поделиться этой ответственностью с окружающими. Также карты говорят, что, возможно, вам приходится физически работать, или вы занимаетесь физкультурой и спортом. Также по этой карте могут быть дебаты, дискуссии, то есть в вашей жизни может присутствовать и такое. Но если вы женщина, то в вашей жизни может присутствовать родственница. А если вы мужчина, то у вас есть любимая женщина. Также карта может характеризовать смотрящего как человека очень чувствительного, обладающего шикарной интуицией, доброго, порядочного, желающего всех вокруг обласкать, всем помочь. Возможно, вы работаете с какими-то бумагами или с деньгами. Возможно, где-то обучаетесь. Но вы очень любите получать новости, известия. По этой карте также может быть небольшое денежное поступление. Скорее всего, вы привыкли сидеть в закрытом помещении и внутри себя искать успокоение души, одновременно и успокоение тела. Так как в вашей жизни мог присутствовать король посохов, то есть человек энергичный, это может быть ваш самый добрый друг или коллега по работе. Этот может
человек быть даже, ну, любовником. Человек очень энергичный, активный, возможно, это огненного знака зодиака человек, человек верный, человек, который в любой момент может помочь. Ну и вот карты говорят, что это человек из прошлого. В прошлом у вас был такой друг, товарищ, о котором вы иногда вспоминаете. Но сегодня больше внимания ваше вы уделяете себе. То есть вы думаете о себе, что для вас будет в жизни полезно, как себя порадовать, как улучшить свое здоровье, как заработать денег. Также вы думаете о парных отношениях, то есть вы хотите найти настоящую любовь, настоящую, когда люди любят друг друга честно, искренне, всем сердцем. И вот в вашу сторону, да, присутствует наблюдение за вами со стороны большого количества людей. То есть люди о вас говорят, люди вам посылают свои месседжи, так сказать. Но присутствует с вашей стороны ситуация страха этих людей. То есть вы боитесь общаться с этими людьми, так как подозреваете, что не все могут относиться к вам с любовью. В данный момент времени вы живете нормально, то есть у вас есть крыша над головой, у вас есть время для отдыха. То есть если раньше получалось, что вы очень много работали, то теперь вы взяли паузу, и вы наполняетесь полезными э, эмоциями, праздником. То есть праздник, может, вы устраиваете у себя дома, а может быть, вы даже приглашены и на праздник к соседям. У вас есть выбор, с кем общаться. Общаетесь с тем, с кем хотите. Ненужных всех отрезаете, потому что вам так удобно. То есть сейчас вы уже делаете так, как удобно вам. Неудобно — убираете человека из своей жизни. И даже можно сказать, что используете людей. То есть даже использовать можно общение во благо, то есть для того, чтобы успокоиться или поделиться частью горя или радости с окружающими. То есть вы уже очень мудрый человек. Также вы общаетесь с молодыми людьми, наблюдаете за ними. Молодые люди очень подвижны. Или эта карта говорит о том, что вы очень много двигаетесь, передвигаетесь. В вашей жизни была ситуация какого-то конфликта, ссоры, неприятности, когда вы могли потерпеть поражение. Но в войне не бывает выигравших. Проигравшими оказывается все, кто участвовал, потому что они в потрепанном таком состоянии выходят из этой войны. И вот, возможно, эта война была вот с какой-то колдуньей. То есть какая-то колдунья пыталась, видите, ножичек, пыталась узнать ваши мысли, узнать, как вы живете. И эта встреча судьбоносная была в вашей жизни. То есть, может быть, даже эта женщина находилась на расстоянии, но, может быть, это и мужчина даже, и не женщина. И этот человек был дан для того, чтобы вы научились постоять за себя, чтобы вы научились ставить себе защиту, чтобы вы научились выяснять отношения, когда вам это надо. И вы научились выяснять отношения, когда вам это надо. Вы вот имели возможность общаться с женщиной постарше. Возможно, для некоторых это будет мама, старшая сестра, сестра мамы, бабушка. То есть люди постарше, они очень мудрые. И вы приезжали, приходили для того, чтобы пообщаться с этим человеком, который постарше вас. Вот. Также в вашей жизни присутствовал мужчина земного знака зодиака, мужчина состоятельный. Вы много времени уделяли зарабатыванию денег, но как-то этот процесс у вас
все не шел. Быстро не шел, шел медленно. Вы зарабатывали, а результата все как бы получить не удается. Возможно, вы даже на 2 работах работали или имели 2 дела. Возможно, вы занимались параллельно 2 работами или общались с 2, возможно, людьми, интересующими вас. Вас просматривали, за вами до сих пор наблюдают. Наблюдают и в попытках научиться у вас мудрости вот этой, подсмотреть, как же так, что вы так успешны по жизни, так ровно, спокойно идете. Сложилась сейчас какая-то компания, какой-то коллектив единомышленников. Да, может быть, он и небольшой, но эти люди разделяют вашу точку зрения и поддерживают вас. И вы можете совместно с ними праздновать ваши успехи. Сейчас у вас уже очень хорошая защита. Вы под надежной защитой. Вы защищены. Но присутствует до сих пор ситуация, когда на вас влияет какая-то 3-я сила. То есть присутствуют силы, которые хотят, чтобы в вашей жизни поселилась скорбь и печаль. Но вы удачно выходите из этих ситуаций при помощи общения с молодыми людьми. То есть вы отрезаете все подключки, присоски. И несмотря ни на что, вы и выглядите хорошо, и чувствуете себя с каждым днем лучше и лучше. Энергичнее становитесь, деятельнее. То есть вы выбираете теперь жизнь партнера под себя, так, как вам удобно. Присутствуют еще кармические страхи в вашей жизни. То есть с кровью матери, с генами вам передались вот эти вот боязнь мужчин. И боязнь не всех мужчин, а вы боитесь именно мужчин, которые чего-то в жизни добились. Тех мужчин, которые могли бы составить вам интересного собеседника, вот вы боитесь. Вы боитесь состоятельного человека, того, который мог бы действительно вам быть интересен. Сейчас в вашей жизни наступила полоса быстрых изменений, такой трансформации, жизненного прорыва. И вы прорываетесь к исполнению своей мечты. Вы идете к обретению славы. Вот это вот славы и любви. Но это когда последняя труба, как говорится. Вы идете к ясновидению, яснознанию, к уверенности в сегодняшнем и завтрашнем дне, к ситуации тепла и покоя на душе и абсолютного счастья. Пусть так и будет. На этом я завершаю сигнификацию. Если вы узнали себя, если эта ситуация близка вам, значит мы будем смотреть расклад об интересующем вас человеке. Благодарю вас за лайки, благодарю вас за подписку на канал, благодарю вас за прекрасные комментарии. Даже негативные комментарии, когда вы не соглашаетесь с тем, что в раскладе, помогают вам понять, что же вам нужно в жизни. То есть для некоторых расклад может быть даже провокационным. То есть высшие силы через эту ситуацию, о которой вы слышите, они открывают вам глаза на то, чего вы в жизни не видите или не слышите. В любом случае расклад будет для вас полезным, лечебным, так сказать, терапевтически полезным.
Итак, мы сегодня смотрим на загаданного вами человека. Что же ему стучит? А у него все хорошо. Ему стучит наполненность эмоциями и чувствами. И эмоции и чувства эти хорошие. Он пришел к выводу, что пора уже позаботиться о себе, получить радость и счастье, позаботиться о своем теле, позаботиться о своем хорошем состоянии души. Человек позволяет себе многое. Он почувствовал свою силу, и он почувствовал, что он сильный духом человек, то есть не только сильный, но и сильный духом. Или в ближайшее время он это почувствует, потому что мы смотрим, что этому человеку стучит. То есть он возвращает свою силу, обретает уверенность в сегодняшнем и в завтрашнем дне и начинает зарабатывать деньги. То есть бизнес, которым он занимается, успешный. Он как вот эта башня, которая выросла до небес. Он еще покажет людям, насколько он успешный, насколько он предусмотрительный, насколько он оригинальный. Он еще это покажет людям. И ему стучит раскрытие какой-то тайны. Или, возможно, в его жизни появится тайная женщина, которая к нему уже стучит. Возможно, он хочет забыть эту женщину, пытается убрать из себя, вырвать из сердца любовь. Но ему все равно стучит радость от пребывания в паре. То есть с кем он будет пребывать в паре, это вот пока что секрет, тайна. Но у него есть возможность наслаждаться и радоваться этой жизнью, испытывать полный спектр эмоций. А пока что гремит пока что материальный кризис. Возможно, человек плохо себя чувствует. Он не смотрит пока на партнера, он погружен вглубь себя. То есть человек чувствует себя развалиной, возможно. Он чувствует себя, не в состоянии что-то изменить в жизни в данный момент. Хотя он в состоянии. Он не даст топтать себя в грязь. Он идет к исполнению своей мечты. Пока что он мечтает о чем-то далеком, о том, что будет не сейчас в его жизни, а чуть-чуть дальше. Да, ему гремит кризис, то есть он уже в кризисе находится. Он мало двигается, он мало подвижен, и у него закрылась дверь. То есть он не видит мира, он закрылся внутри себя, и ему нужно проявлять активность, ему нужно разрушить вот эту дверь, открыть дверь, которая покажет ему весь мир. Человек действительно, видите, ощущает себя жертвой обстоятельств. То есть он не может двигаться. Человек, который висит вниз головой, он не может двигаться. Он в неподвижном состоянии. Он обдумывает, как же ему вырваться из этого затруднительного положения, которое, вот оно, страшный суд. То есть вы видите, водой и огнем, и кирпичами, как говорится, будет он испытан. То есть он все это получит в ближайшие дни. Вот. И вода, и огонь. В его жизни опять может появиться императрица, главная женщина его жизни. Это может быть бабушка, мама. Это может быть сестра.
Но также это может быть его любимая женщина, которая является для него всем. Образ и мамы, и бабушки, и сестры, то есть это женщина многоликая. Она действительно заботливая, она творческая, она изобильная, и он о ней мечтает. Но, возможно, он обманывал эту женщину. И обман был вскрыт, и человек был отсечен от общения с этой женщиной. Вот он сейчас это чувствует на себе. Да, возможно, он был женат. Еще присутствует другая женщина-жена. Возможно, он мечтал о том, что он будет как в гареме, что у него, как раньше он себе позволял, что у него было много общения с многими женщинами, несмотря на супругу. Вот. И теперь человек не открывает дверь, а закрывает свою дверь. То есть он понял, он увидел себя со стороны, он понял всю кощунственность своего поведения, и теперь он закрывается. Он закрывается от общения, потому что ему банально стыдно. Человеку стыдно, что он так поступал, а он так поступал всю жизнь, большую часть своей жизни. Он так поступал. Он ходил налево, ходил по женщинам. Да, он общался. Что здесь плохого? Но душок-то не такой хороший, как говорится. Вот. И вот сейчас у него есть новый шанс. Высшие силы дают ему шанс. На этой карте даже изображена женщина. Элитная женщина, достойная, изобильная. То есть у этого человека есть шанс. Он закрывается от этой женщины, от женщины, которая может составить его счастье до конца его дней. Она может быть его источником изобилия, она может быть источником радости и счастья, источником общения, источником хороших эмоций. То есть человеку нельзя закрываться от этой женщины, потому что он закрывается, и он боится кармическая ситуация. А этот человек боится женщин, знатных, изобильных, элитных. Он их боится. Видите, какой парадокс? В сигнификации вышла женщина, которая боится изобильных мужчин. А в раскладе вышел мужчина, который боится изобильных женщин. То есть вы с этим человеком как зеркало друг для друга. Вы подсвечиваете друг другу то, что перестань бояться. Страха-то никакого нет. Люди-то все одинаковые. 2 руки, 2 ноги. Вот оно что. Стань императором, говорят карты. На порог ему ступает возможность стать императором, то есть самостоятельно руководить своей жизнью, завоевывать новые горизонты. На порог ступает ему возможность пригласить женщину на свидание, возможность предложить руку и сердце, возможность наполниться чувствами, стать любимым человеком и самому любить. И это обоюдное чувство, оно поддерживает гармоничное состояние души и тела, когда душа поет, человеку хочется творчески развиваться, творчески выражаться. Человек может наполниться. Человек может стать победителем. Он может победить свои страхи и стать по-настоящему счастливым человеком. По этой карте
вы видите, человек выше других становится. То есть он больше других ощущает эту радость от жизни, от того, что он может общаться с тем, с кем хочет. А он действительно, вот шанс такой есть. Общаться с тем, с кем он хочет. Но, видите ли, у него есть мама, ну или начальница какая-то, женщина постарше, которая пытается использовать его для себя. То есть, когда в жизни появится другая женщина, этой женщине, мудрой женщине, невыгодно. Поэтому вот эта женщина постарше, она загоняет этого человека в состояние жертвы. Ей выгодно, чтобы он ей жаловался. Да, но он придет к ней. Жаловаться-то он придет к ней. И зализывать раны. То есть вот эта ситуация скорби и печали, которая сейчас присутствует в жизни этого человека, это временно. Это уже завершающая, так сказать, ситуация по судьбе. То есть колесо фортуны. Было у него плохо, а будет по справедливости. Вот она карта правосудия, справедливости. То есть если этот человек начнет относиться к людям честно и по справедливости, то тогда и к нему будут относиться так же. Вот ситуация горя и печали заменится на ситуацию блаженства, радости и счастья. Он станет сам человеком, который может планировать свои дальнейшие действия, то есть сможет сам изменить свою жизнь к лучшему, сам доделать недоделанные дела, наладить общение и направиться все-таки к тому человеку, которого он любит. Вон она, женщина, которая его ждет. Да, возможно, для этого ему придется пройти через какие-то разрушения, с кем-то потерять общение. Но затем он сможет совершить путь, изменить место жительства и действительно обрести счастье, наполниться эмоциями, наполниться любовью, поправить свое материальное положение. То есть у человека появился шанс. Шанс любить и быть любимым, и быть счастливым человеком. Надолго, навсегда. На этом я завершаю наш расклад. Если вам понравился расклад, будьте щедрыми, ставьте лайк, нажимайте на колокольчик, присылайте донаты. Делитесь моими видео со своими знакомыми в социальных сетях. Вам это сделать легко, а вы окажете огромную помощь в развитии моего канала. Благодарю вас за помощь, желаю вам процветания и говорю вам до свидания, до новых встреч.